Ребята, всем привет! Очередная тренировка. Ветер слабенький. Голуби, дикарьки мои бродят. Ветер слабенький. Вот показываю. Вот. Большой пакет не шевелится почти. Да и маленький тоже. Так. В полете 3, 6, 9, 11 вроде. Двое старых не пошло. Вот. И молоденькая чуть-чуть подергалась, молочная. И все. Да эти, наверное, летать долго не будут. Ветерок слабый. И колышутся вот туда-сюда, туда-сюда. Я видел, что ветерок слабый, но для очистки совести и успокоения своего махнул. Пусть подергается. Нефиг просто так сидеть. Пускай тренируется. Так, потерял. О, нашел. Это вся молодежь, ребята, вся молодежь. Два старых педика сюда кинул к молодым. Нефиг просто так сидеть, жрать. В прошлом году были одни из лучших летунов, а в этом году, ну как в этом, ну да, в этом году зажрались вот эти и не хотят лететь, жирные. Так что кинул их в гонную голубятню, пусть тут сидят. Дикарики не стойко, ветра почти нет. Ну, летят чуть-чуть. Чуть-чуть летят. Так, одно выпало. Села рябенькая. А этот десяточек летает. Высота небольшая. Что-то небольшую высоту не хотят набирать. Тут до среднего, то ниже среднего. В точки что-то не идут. Не хотят. Так, ушли наперед. Ищут ветер, а его нету. А его нету. Такая, ребята, тренировка.
Без ветра это не тренировка, это так, баловство. Начинает уже сыпаться домой. Смотрите, еще троечка садится. Остальные где-то еще летают. Сейчас, может, найду, вижу. А вот еще тоже подходит троечка сзади. Тоже садится. Ну, такой полет, ребята, 5 минут. Без ветра не полет. Зависают над хатой. Падают. А вот и остальные еще 4. Скажем так, показал не полет, а посадку. Ну ничего. Попробовал. Не полетели. Ну и так нормально пока. Сегодня жарко, я же говорю, и ветра. Фиг да нифига. Все, ребят, на этом заканчиваю. Всем спасибо, всем пока.